улицу Ватутина затопило. Троллейбусы встали. Вон стоят и не двигаются на месте. Просто. Нас сейчас окатят водой, мне кажется, встречку. А там справа глубина большая. Говорят, держитесь левее, там кто-то написал. Вот это да. Только поглядите. Дождь уже закончился, наверное, минут 20 назад мы уже стоим в пробке. А они все до сих пор... Да не должно. Я надеюсь. Обалдеть. Они что-то навстречку лезут. Тут вообще-то... Ого! Как глубоко-то здесь. Не затопило нас, все хорошо.